Роман Ченцов Черный. Пап, а кто это стучится за стенкой? Привет всем. Я пишу это, потому что мне очень страшно сейчас. Во-вторых, потому что я давний гость имиджборда. И да, здесь есть мои друзья. И в-третьих, потому что мне нужна помощь. Не там 100 рублей задонатить, а серьезно. И нужна очень сильно. Сейчас я напишу то, что со мной произошло за 2 недели. И это, скорее всего, будет выглядеть как крипипаста. В конце я объясню, какая именно нужна помощь. И если есть хоть малейший шанс на то, что вы можете ее оказать, пишите на мое мыло, я ее прикреплю здесь. Заплатить прямо сейчас, конечно, не смогу, но обязательно зачтемся потом. В комменты, где вы это все прочтете, лучше не писать. Кто будет репостить текст, пожалуйста, не удаляйте адрес почты. Сегодня 25 марта 2016 год. И если вы все это читаете значительно позже, значит все это уже разрешилось. Короче, мне 32 года. В прошлом я программист, скорее веб-мака. Сейчас работаю трубочистом в DS. Да, натурально трубочистом. Обычно для всех новость, что такая профессия все еще существует. Но да, она есть. В трубочисты я попал чисто случайно, 3 года назад, когда сдохла микростудия, в которой мы в аутсоре пилили автоматизированные бизнес-процессы для всяких контор и заводов. А еще магазины на Drupal и WordPress, куда и без них. Кризис, в общем говоря. Я искал вакансию промо-альпиниста, но случайно наткнулся на эту. Название конторы я писать здесь не буду, их даже в DS не так много. Всего в конторе 9 человек. 3 по 2. Шеф, вменяемый вполне мужик, бухгалтерша, то ли зам, то ли секретарь, я так и не понял. Что точно делает этот хлыщ, кроме как ищет клиентов, звонит и ведет группы в соцсетях. Имеем небольшой, но стабильный гешефт. Занимаемся монтажом и обслуживанием дымоходов для каминов и бойлерных, винт-конструкций в офисах, здоровенных кайлов и торговых центрах. Ну и конечно же чистим те самые дымоходы. И не надо шуточек про дымоходы, уже не весело. Но чаще чистим и обслуживаем вент-каналы в панельках. А от чего чистим, спросите вы? О, поверьте, оно ужасно засирается, особенно в старых домах. А в заведениях общепита вентиляция изнутри – зрелище просто блевотно. Точнее, мы этим занимались. Я точно туда не вернусь. И в свете последних событий, которые кирдык, скорее всего. И я лично вообще собираюсь переехать в деревню, как только продам эту свою квартиру. И к панельным домам города вообще больше приближаться не хочу. И вам не советую. Кто послушает-то? На самом деле, это целая наука, что касается трубочистов. На все есть нормативы, проектная документация, планы проверок и т.п. От вентиляции, где есть схемы закладов, соблюдание ГОСТов, материалов и так далее. Напрямую зависит ваши шансы выжить, случись в помещении пожар, и случись ли оно вообще. Если древняя старуха-соседка забудет перекрыть газ, то от состояния вашего вент-канала зависит, подорвется весь дом или так и нет. Сотни нюансов, которые я расписывать не буду. Прогуглите, если охота. Отдельно отмечу, что в России, ой какой сюрприз, на нормативы и т.б. все кладут с прибором. Ваше ТСЖ не исключение, уж поверьте. Большая часть работы на крышах панелек и сталинок. Старых домов меньше, так как это не Питер, но у них с вентиляциями самый швах. А к нам обращаются тогда, когда уже все просто жопа. Когда на кухне чуешь, чем сходивший сортир сосед отобедал. Инструмент у нас самый простой. Гиря, ёрш, да длинный трос. Как в средние века. Этим пробиваем и чистим вертикальные шахты. А для горизонтальных есть гибкий стальной тросик, как у говночистов. Еще страховочный пояс. Из современного широкоугольная камера с подвеской из светодиодов на конце длинного гибкого щупа. Щуп проталкивается с крыши в вентиляцию в любой конфигурации. Картинку смотрим на ноутбуке или на мониторе от автомобильного регистратора. Так осуществляется первичное исследование состояния канала, поиск причин, засора и так далее.
Кстати, иногда шабашим тем, что по просьбе Жека устанавливаем стоянки-заглушки на трубе, идущие из квартиры злостного неплательщика. Не совсем наш профиль, но все же. Так что знаете, если вы должник, то всегда есть на вас управа. Унитаз захлебнется дерьмом, а вы побежите платить, лишь бы заглушку убрали. Насчет законности, не знаю, но байот эффективно. Ну, все вроде. Ситуацию в целом очертил. Теперь сама история. Извините, что будет коротко, нервы не железные. К нам обратился мужик с жалобой на посторонний предмет вентиляции. Чтобы вы понимали, винтоканал есть в каждом подъезде. Вертикальная шахта немалого сечения, идущая с первого этажа и кончающая на крыше такими домиками. Вы их видели. Строение зависит от серии дома. Канал бывает бетонным или жестяным. Его можно быть видно в квартире, выступающими стены распределительной коробки. Проходит в каждой квартире, ветвится на отдельные помещения трубами более узкого сечения. Чего только люди не делают с ними. Свои рукожопые, веские втяжки, иногда прям в общую шахту, чем нарушают схему давления и в ней воняет своей готовкой на 3 этажа вверх и вниз. Некоторые его вообще ломают, чтобы поставить бытовую технику, ну или забивают нахрен. В общем, смиритесь с тем, что за стеной вашей квартиры есть вертикальная шахта, в которой царит тьма и постоянно гуляет затхлый ветер. С мужиком-клиентом история была такая, что его малой сын и жена говорили, что по ночам что-то стучит им в стену. И вроде как неравномерно, с интервалами. Но потом стуки и поскребывания повторяются. Стучало в стену туалета, санузел разный. Сначала грешили на поехавших соседей, но нет, их в то время вообще не было в квартире. Мужик постучал в стенку и смекнул, что что-то долбит ему из вентиляционной шахты. Малой его так и спрашивал, кто, мол, там стучит за стенкой. Ссаться вроде как начал по ночам, ну или еще что-то в этом роде. Ну короче, мужик нашел нас и вызвал к себе. На первичный осмотр приехал и один. Я с ним поговорил. Но вообще, бригада меньше, чем из 2 по ТБ состоять не может. Накажут в случае чего, и конторы лицензии лишат. Но первичный осмотр можно и одному. Если вы решили, то вот, она, крепота. То я вас разочарую. Ситуация достаточно обычная. В шахте может оказаться все, что угодно, вплоть от кошки или голубя. Всякий там мусор, тряпки, пакеты и так далее. А стучало оно и днем, просто днем шумно, вот и не слышно. Да и воздушные потоки ночные от дневных немного отличаются. А причина стуков — в шахте всегда ветер. И то говно, что там застряло. Банально раскачивается. Просто малой попался впечатлительный, ну и клиент занервничал. Взял я в общем ключ от чердака в ТСЖ, расписался, полез. Нашел нужный выход, разложил на гудроне крыши моток троса с гирей, ноут, бобину, кабель от камеры. Все как обычно. Гирю я с собой взял, чтобы, если получится, быстро почистить шахту. По ТБ одному работать нельзя, ну и шеф по голове не погладит, если бригаду лишний раз придется из-за ерунды гонять. Здание, кстати, было 20 этажей панельки, серия P46, если кому интересно. В общем, травил я себе кабель потихонечку, просматривал на экран. На экране рывками перемещений вперед, на самом деле вниз, по бетонной шахте. Довольно чистый, кстати. Да и картинка типичная, видно вперед на пару метров, а дальше чернота. А вот тут случилось говно, ребята. Полное говно. На кабеле есть метровые пометки, желтой краской, которые я считал. Клиент жил на 7 этаже, поэтому, как я к месту приблизился, стал смотреть в монитор, не отрываясь. И заметил, что вместо поросли сухой пыли на одной из стенок канала что-то вроде черной, бурой слизи, комочками с наростами. Но вот только на одной. Немного похоже бывает от самодельных кухонных вытяжек, которые и жир с салом с плиты и всяко затягивает. Но тут оно скорее было как плесневелые сталактиты среди густой жижи. Поблескивало в свете диодов как что-то влажное.
И чем больше я стравливал кабель, тем наросты становились длиннее и кусистее, что ли. Я прикинул провод и понял, что грязная та стенка, которая прилегает к квартире клиента. Абсолютно нездоровое что-то, болезненно бурое и мягкое. Но это мне показалось, то, что это что-то бурое. Картинка-то у нас черно-белая, монохронная. Точно на уровне 7-го этажа я остановился, но там не было ничего, кроме этой самой плесени. Ничто не зацепилось там, болтаясь за провод или арматуру. Ничего такого. Подумал еще тогда, помню, про то, как эти споры растительности может распространиться по всему дому. Я стал спускаться и заметил, что со стеной шахты что-то не так. Вернулся назад. И вот я стою на крыше в своей робе, держу кабель, смотрю в сторону ноутбука и вот натурально охуеваю. На бетонной стене на уровне шахты общей квартиры клиента, покрытой плесенью, но все еще отчетливо видны царапины. Недоковыренные дырки какие-то. Полное ощущение того, что кто-то очень долго лез сквозь железобетон. И, кстати говоря, даже успешно. Я вижу арматуру и само углубление где-то сантиметров 5-6. Сама стена немного толще. Здесь я занервничал. Да, но болезненным мистицизмом отродясь я не страдал. Да и не пацан уже. Может, при строительстве обкололи бетон, а плесень просто лезет из чьей-нибудь кладовки в подвале. Ну, это где 3 мешка картошки на год забыли. В общем, стал спускать камеру дальше, решив дойти до низа. Длина кабеля позволяла, конечно. Итак, оно показалось. На 5-м этаже все стены шахты были в толстом слое плесени. Я старался как мог не изгваздать провод. Но вот на уровне 3-го этажа, за границей видимости, на меня уставилось безликое белое лицо. Это было похоже на неподвижную маску из фаянса, смотревшую прямо в объектив. На месте глаз черные дыры, больше не видно ничего. От внезапности я на долю секунды отпустил кабель, и он скользнул на метр вниз под собственным весом. Картинка на мониторе прыгнула вперед, прямо к белому лицу. Я ничего все равно особо не увидел, только эту маску и темноту за ней. Но когда я тут же крепко схватил кабель, лицо стало приближаться. Матерясь от ужаса, я как мог быстро вытягивал кабель, уставившись в монитор выпученными глазами. Взмок насквозь холодным потом и стало тошнить. Неподвижное лицо то пропадало в темноте, то оказывалось близко к камере. Оно преследовало светящуюся камеру, и оно, как я понял в один момент, добралось бы до крыши. Клянусь, я уже слышал из отверстия шорох и хлюпанье, с которым оно перемещалось внизу. Кажется, уже даже не матерясь, я, поскуливая, как побитая собака, на автомате отпустил шнур. Нагнулся, подобрал гирю и бросил ее в шахту. Гиря, мягко говоря, ударился об эту тварь и сшибла ее вниз. Это я понял потому, как разматывался трос. Эта тварь не издала ни звука, но шорох и хлюпанье прекратились. Какое-то время у меня ушло на то, чтобы вытащить весь кабель целиком, а на мониторе было пусто. А вот когда камера вылетела из трубы, я потерял равновесие и ударился спиной о перила крыши, и чуть не упал. Затем выбрал весь трос с гирей. Вся гиря была в том черном, типа отработанного моторного масла. А вот пуще того, этот шомпол. Обтер об штаны спецовки, быстро накидал все добро в сумку и забежал. Поехал сразу домой. По пути я просто гнал. Разбил бампер об бордюру. Ну и хрен с ним. Машина моя, а не конторы. Дома быстро разделся, робу сунул в корзину и мылся кипятком. Мне почему-то показалось, что если на мне останется та слизь, то тварь с пародией на лицо сможет найти меня по запаху. Позвонил в контору и сказал, что я болен. Сказал, что по последнему клиенту при первичном обследовании ничего не увидел. Вечером встретил дочь из школы, накормил и рано отправил спать. Достал водку из морозилки и напился. Утром стало полегче, хотя и раскалывалась башка. Целый день я сидел дома и думал обо всем этом. Позвонил хлыщ с работы. Наутро записал меня на бригаду, на выезд, к тому самому дому. Я сказал ему, что завтра выйду, а вечером забрал дочку из школы сам.
Я видел то, что видел. Понимаете? Я не решил, что мне там почудилось или что-то в этом роде. Но с работы сейчас все равно очень плохо, а у меня маленькая дочь, и я не Рокфеллер. А вдвоем с напарником уже вроде как и не страшно. Про себя решил, что посмотрим до 7-го этажа, ниже не пойдем, а потом свалим оттуда. Не нашли ничего и не нашли. Короче, успокоил я себя сам, а вечером еще выпил для храбрости. Утром заехал за Серегой в контору, напарником. Мы выдвинулись. На крыше я первым делом надел пояс и пристегнулся карабином к перилам. Серега хмыкнул, но ничего не сказал. По ТБ так и надо пристегиваться, даже на плоской крыше, но он сам не стал. И мы начали спускать камеру. Не может же там вообще ничего не быть. Что-то же болтается. Я травил. Серега смотрел на экран и командовал. Плесень теперь на стенах доходила до 11-го этажа. Серега вслух рассуждал, что же это может быть. Я молча про себя повторял, что ниже 7-го этажа не пойду. Но вот ниже и не понадобилось. Эта тварь ждала нас на 7-м. Понимаете, устроила типа засаду. Мне экран ноута не было видно, но я все понял, когда Сергей закричал. Тут же провод выдернули у меня из рук с такой силой, что если бы не перчатки, конец ладоням. На этот раз все было очень быстро. Я успел услышать из вент-канала шумы и блюканье и что-то еще. Я отпрыгнул в сторону, Серега как раз поворачивался, и выход канала будто взорвался. Жестяной навес от дождя над ним улетел, громыхая в сторону. Из черного провала во все стороны брызнули какие-то гадкие черные нити или полоски. Был звук вроде взлетающего реактивного самолета. Глухой утробный вой, повысившийся за секунды до уровня настоящего визга. Видимо, часть шума издавал я. Я орал и не мог остановиться. Под этот визг мне показалось, что над краем кирпичной кладки, среди клубящейся и липкой на вид массы, показалось то самое страшное лицо Маска. Но смотрело оно не на меня. Сергея схватила поперек тела черная лента, почти прозрачная на просвет, как нефтяная пленка. Его сразу затащило вовнутрь шахты. Он даже не успел до конца повернуться, не успел завершить свое движение. Поднялся в воздух и с криком, сложившись пополам, пропал в отверстии, слишком узком для человека. Меня что-то ударило в грудь, и, опрокинувшись за перила, я упал с крыши. Окончательно отключился уже в падении. Придя в себя от резкой боли в животе, я был не испуган, а предельно спокоен и сосредоточен. Сразу понял, что вишу я на страховке на высоте 12-го этажа, а проверку наша страховка последний раз проходила при царе Горохе. Но все же она меня спасла. Как я и сказал, цепляясь за веревки и упираясь ногами о стену, я взобрался обратно на крышу. Там был бардак и пятна черной дряни 3 метров в диаметре с центром в виде входа в вент-канал. Никакой крови не было. Сняв свой последний комплект спецовки на чердаке и оставшись в майке и трениках, я сел в машину и поехал в школу. Забрал Настю с урока, и странно на меня поглядывала математичка. Объясняю ей, что какое-то время надо будет посидеть дома. Позвонил на работу и сказал, что увольняюсь, после чего вытащил и выкинул симку. Пару раз кто-то приходил и звонил в дверь, но я даже к глазку не подходил. Заучу объяснил по домашнему телефону, что Настя по семейным обстоятельствам какое-то время не будет ходить в школу. Взял задание на домашку вперед. И почти 2 недели все было нормально. Я ходил только в магазин возле дома. В конце концов, я успокоился. Живем мы на другом конце Москвы от того дома. Работы у меня больше нет, но есть 1060 в заначке. На какое-то время нам хватит. Зарегистрировался на фрилансских биржах, решил тряхнуть стариной. Все стало очень плохо прошлой ночью, когда дочка растолкала меня, храпящего на диване, и спросила: «Пап, а кто стучится за стенкой?» Вот так вот. Кто стучит за стенкой? Это было вчера. Тот мужик сказал, что до того, как он нас вызвал, стучали неделю. Значит, я видел повреждения на бетоне, возникшие за целую неделю.
Значит, у меня есть какое-то время до того, как эта сука проест себе дорогу в квартиру. Видимо, сопутствующие каналы, идущие на ванну и туалет, для нее не слишком узкие. Не знаю, как она нас нашла. Наверное, это моя вина. Я только недавно постирал ту спецовку, на которой оставалась та черная слизь. Наверное, у этой твари с ненастоящим лицом отличный нюх. И 2 недели она ползла за мной, перетекая по ночам из подвала в подвал, через половину города. Сегодня я поставлю в туалете ловушку и куплю у знакомого с рук сайгу и все патроны, что есть. А теперь я объясняю, какая мне нужна помощь. Мне некуда пристроить дочь. Она отличная девочка, очень воспитанная и не принесет вам никаких проблем. Я буду регулярно ее навещать. Все расходы и издержки возьму на себя. Никаких родственников ни по моей линии, ни по линии ее покойной матери у нас нет. Мне нужно, чтобы вы приняли ее у себя. Ненадолго, на пару дней. А если у вас есть свои дети, то это еще лучше. Я уверен, что тварь идет именно за мной, так что вам ничего не угрожает. А через 2 недели я со всем этим разберусь, так или иначе. Я собираюсь продать квартиру, ну, если получится. Пусть даже и подешевле, чем мог бы. И уехать с ней в деревню, в Тверской области. Есть там один вариант. Мы сбежим. В сельских домах нет подвалов и вентиляционных шахт. Так что, если у вас есть хотя бы малейшая возможность пристроить Настю у себя, пожалуйста, как можно скорее напишите по указанному мылу. Пожалуйста. А с тем, что стучится за стенкой, я, уж поверьте, разберусь.